Всем привет! Сейчас я иду на улицу гулять. Я вам все покажу, расскажу. Называем лифт. Ходим. Нажимаем первый этаж. Я там так тихо говорила, потому что людей я им мешаю отдыхать. У меня сегодня мой любимый костюмчик. Приехали. Выходим. Я сегодня один. Идем по лестнице. Алина ногти намазала. Да, вот так намазюкала я их. Короче, я не могу сейчас очень громко говорить, потому что люди на улице со стороны смотрят на меня, как на какое-то чудика. Вот. Мы можем пока сходить вниз, там я буду, думаю, нормально будет. В принципе, так. Да, не успела я даже слово сказать, как этот мотоцикл перебил меня. Я очень сейчас медленно иду, потому что сейчас я очень долго сидела в ютубе, как только проснулась. Ну, конечно, я умывалась, вы не подумайте. Короче, сейчас я покажу, как у нас тут в Сочи все красивенько. Я думаю, на этом все. Пока. И ждите видео, которое выйдет, где я иду в ресторан. Ну, кафешку. Обедать. Пока.